ОСББ Ахматове 24 вже завоювало статус легендарного. Так само, як і на вулиці Мішуги, 2, взяття на баланс відбувалося в буквальному сенсі слова з боями, адже комерційний жек не бажав позбавлятися своєї вотчини. Серед своїх сусідів будинків за адресами проспект Григоренка 18А і 20А, Ахматове 24 стало першою ластівкою у створенні ОСББ. Мы начали создавать в 2011 году, поговорив со всеми жителями, со владельцами дома. Мы сделали сравнительные таблицы, посчитали, что гораздо будет выгоднее и гораздо качественнее будет самообслуживаться, чем мы обслуживались на тот момент у частного ЖЭКа. Опросив всех, мы все-таки созвали собрание. Удивительно, но у нас... Общее собрание получилось собрать э, буквально с первого раза до этого мы собрали э, буквально три информационных собрания, на которых, конечно, приходили люди от э, ЖЭКа, пытались всячески нас облить грязью и сказать, что мы аферисты. Вот, но люди были уже подготовлены к этому, предупреждены, а значит вооружены. Вот, и э, собравшись вместе в, в, в зале, мы Приняли решение совместное, то есть коллективное решение о создании юрлица. лица. Дом, слава Богу, принял активное участие. Ну, я предполагаю, это было связано с тем, что тарифы только начинали расти. В моем доме живут далеко не богатые люди, которые считают свои деньги и считают ну, нужным знать, куда они и как идут, и сами хотят распределять. Свої дімні, оскільки 24 й будинок новий, спіткала його та сама історія, що усі київські новобудови. Вони потрапили в комунальне рабство до ЖЕКу, якому забудовник віддав будинок на баланс. З ЖЕКом у нас були так, щоб пом'ягше сказати, м'якововоря, дуже негативне. Технічне состояние дому було. Крайне тяжелое уже мы передавались, достраивался дом э, в кризис, в после время. Дом был э, в неудовлетворительном состоянии уже при застройке, то есть э, так как был кризис. И далее, несмотря на то, что люди платили колоссальные деньги э, этому частному жаргону компас, ничего на улучшение не делалось не достраивалось Але врашти решт відстоивши свои права співласники будинку навели помешкань ОСББ собой является полностью открытое прозрачное дело производства то есть люди могут не волноваться что у них что-то кто-то исправление украдет, управляющий или бухгалтер что их обманут потому как все отчеты ежеквартально вывешиваются на доску объявлений Мешканці встановили модерний сміттєвий контейнер і навіть налагодили збір використаних батарейок та ламп разом із екопроєктом Україна без сміття. А найсмачніше те, що тепер за опалення в ОСББ платять чітко за лічильником і ми можемо простежити прогрес ціни на опалення по платіжкам з часів життя з товариством Компас і до років з ОСББ. Президент Ахматової 24 сусіди оцінили. І тепер на нелегку тропу самоорганізації стали ще дві ініціативні групи з будинків поруч. Основні, основні мотиви, які побудили до створення СББ, є, ну, в першу чергу, це е, відсутність якогось контролю за діями з боку управляючої контори, хамство з боку працівників управляючої контори. И, соответственно, непонимание э, финансовой составляющей по работе управляющей структуры. Так как э, тариф, я не скажу, что у нас самый большой, но при этом все равно люди платят в полном объеме. И хотелось бы понимать, куда уходят наши деньги, на что они уходят э, и на что используются. Э, мы, скажем так, провели экономические скажем так, сравнения показателей работы соседнего дома ОСББ с показателями, которыми с трудом нам удалось в течение там, двух месяцев мы пытались получить эту информацию от управляющей конторы. Но все-таки удалось нам ее получить, и мы провели сравнительный анализ. По этому анализу, ну, скажем так, все получается ну, достаточно, скажем так, неравнозначно по обслуживанию, по предоставляемым услугам по финансированию предоставляемых услуг. Ну, например, по отоплению. Разница составляет порядка 27%. То есть, если говорить в гривневом эквиваленте, то это в зависимости от размера квартиры от 70 до 200 гривен ежемесячно. Это по ценам 2014 года. То есть, соответственно, по ценам по отопительному сезону 2015-2016 годов разница вырастет в 2-3 раза. Разница заключается только в том, что соседние ОСББ контролируют свои счетчики и видят эти цифры. У нас, к сожалению, доступа никакого нет никаким счетчикам. Что касается по тарифам, у нас соизмеримые тарифы с ОСББ. То есть у нас общий тариф идет до 20 числа 3 на квадратный метр, после 20 3,26. У ОСББ тариф составляет 2,79 плюс 0,25 с квадратного метра – это идет резервный фонд, которого у нас нет. То есть, в принципе, если суммировать, у нас получается 3 до 20 числа, у них 3,04. То есть, в принципе, разница незначительная. При этом по нашему дому управляющая контора провела ремонтных работ, ремонтно-восстановительных работ за 2014 год на сумму с учетом НДС 11 с половиной тысяч а, при этом соседний дом УСББ провел аналогичных ремонт на- восстановительных ремонт порядка 50 тысяч гривен следующий момент который нас тоже очень скажем так вызвал у нас некую долю улыбки это финансовый результат по итогам года по итогам года Соседнего СББ с учетом всех ремонтно-восстановительных работ, с учетом уборки, с учетом наличия резервного фонда закончил с порядка плюс 50 тысяч гривен. Это составляет часть резервного фонда, который они не трогали и не использовали, да, это у них накопительный является. И плюс какая-то часть сохранившаяся. А наша управляющая контора закончила год с показателем минус 18 тысяч. То есть при этом, как я уже говорил, на ремонтно-восстановительные работы было потрачено всего лишь 11,5 тысяч. Поэтому у нас опять-таки возник вопрос по поводу эффективного использования наших денежных средств. Здравствуйте, меня зовут Михаил, я жилец дома и член инициативной группы по проспекту Григоренко, 18 мы тоже в настоящий момент в течение полугода э, пытаемся создать ВСББ, провели ряд э, действий, направленных на это, созвали информационное собрание. Вот. Были приятно удивлены э, инициативностью э, жильцов нашего дома, которые присутствовали на данном собрании. Надеемся, что э, у нас все получится в этом отношении по созданию СНД вопросов много возникает по эксплуатирующей организации, которая сейчас занимается эксплуатацией нашего дома, скажем так, предоставлением услуг. Нам в данном случае играет очень важную роль менталитет наших людей, который сформировался еще в советские времена. То есть люди не понимают, что они являются собственниками данных помещений, в том числе и прилегающей территории к дому. Вот. И мы пытаемся людям донести, что самый лучший хозяин это мы сами. Вот. Хотела бы больше а, помощи увидеть от городской администрации Даринской, мы будем выступать с инициативой о проведении семинаров, обучающих для людей, которые хотят создать ОСНД. То есть э, создание ОСНД это общий внешний облик нашего района. Вот. Это постоянный контроль за формированием тарифов. Вот. Влияние на должностных лиц, которые занимаются формированием тарифов, уборкой территории, прилегающей нашему дому тоже уже порядка 7 лет, тоже эксплуатирующая организация ООО Компас. Вот. К сожалению, не устраивает качество услуг очень многих в нашем доме предоставляемой на этой организации. Как я уже говорил, невозможность отслеживания тарифов, так как ООО Компас является хозяйственным обществом, созданным с целью получения прибыли, вот, а не грамотного управления нашим домом. У них основной лейтмотив того, что они обслуживают наш дом, и за это мы им обязаны, должны и никоим образом не должны уклоняться от оплаты. Сколько это будет стоить, как они будут обслуживать, для них это десятый вопрос. То есть, поэтому решили создать своє СНД во главе з наблюдательным советом, в который войдут ряд жильцов нашого дома, які будуть контролювати деятельность СНД. Куди тратятся деньги, з якою ціллю і, звісно, найкращий управитель ми самі. Багато хто з нас бажає змінити життя на батьківщині на краще. І першим кроком є навчитися злагоджено керувати тим, що належить нам спільно, за межами дверей наших квартир. Вивчаємо законодавство, вивчаємо досвід сусідів, і тоді ми зможемо взяти своє життя в свої руки.